Ну давай. Чё? Что у тебя там есть? Про школу? Про школу, да. Не знаю, как ты пошел в первый класс? Ты хотела? Потому что я точно помню, что я не хотел в школу. И, короче, нас собрали на первом уроке, 1 сентября в классе. И спрашивают, поднимите руки, кто хочет в школу. И все, короче, поднимают, кроме меня. Они уже в школе. Что тебе остается? Я не поднимаю, они говорят, а чё? А я не знаю откуда. То ли во дворе чуваки постарше сказали, что в школе плохо. Я не знаю откуда. То ли сестры старшие, там, братья. Короче, я говорю, не, я не хочу. Говорит, каждый день ходить с утра пораньше. Я говорю, нет. И как-то тогда классный руководитель меня запомнила и полюбила. Я думал, запугала. Не, запомнила и полюбила.